Мало кто знает, но я уверена, что многие переживают, как будет протекать течение болезни, если появился кашель. Я, Курсеитова Леноза Ришатовна, сегодня расскажу поподробнее. Существуют различные виды кашлей и появляются при инфекции верхних дыхательных путей. Давайте я вам расскажу сейчас поподробнее. Хотя нет, давайте послушаем один из кейсов, которые помогут вам распознать, какие же виды кашлей бывают у людей.